Всем привет, всем здорово. Вот я на даче у себя затопил печечку. Вот такая у меня печка. Конечно, у меня дом не маленький, если честно. Еще у меня вот второй этаж огромный. Там полно всего. То есть вот такая вот лестница. И если так подумать, эта печка вытягивает у меня, дров она кушает немало. Здесь вон комнатка такая небольшая. Вот. Здесь вот такая гигантская комната. Здесь тоже не маленькая. И вот так вот столько комнат наверху. Еще не считай первый этаж. Когда спускаешься, вот так мамка рисует. Когда на первый этаж спускаешься, первый этаж она прогревает не очень уж, потому что все тепло, которое здесь поднимается, оно сразу на второй этаж бежит. Оно не старается прогреть еще, вон там первый этаж. Вот, но если ее хорошо потопить, так подольше, короче, где-то, наверное, каждый раз, когда прогорает, именно вот по максимуму закладывать, она протопит весь дом. Наверху я до 40 градусов дотягивал. Вот, там, то есть сверху у меня 40 градусов от нее. Ну и на первом этаже к 20 поднимается. Вот. Сейчас утеплитель, конечно, я везде еще не сделал, не успел, не доделал. Но все-таки потихонечку она у меня вытягивает. Конечно, стекло не протер, но оно, знаете, стекло само чистится. Когда жар хороший внутри образуется, стекло само автоматически очищается. Вот. Ну и, соответственно, когда что-то хочешь пожарить, приготовить, покушать, вот это место, это жарочная поверхность, стоишь тут, готовишь. Но, правда, стоять особо долго не получается, потому что яички нагреваются от такой температуры, потому что рядом стоишь, ноги прямо уже горят. Быстро подбежал, помешал, отошел. Вот. Ну, в итоге такая вот она печь. Вот это все, ребята, я сам выкладывал. Печку я переделывал. Мы ее купили где-то за 35 тысяч. И эта печь-камин была. Просто выход трубы был сверху. Вот здесь вот типа должна была выходить труба. И мне так это не понравилось. Я так подумал, я так не хочу. И я сделал сзади, короче. У меня теперь все вытягивается туда, вовнутрь. Ну там свой дымоход. Все это, кирпичики, все это выложил. Ну, да, долго я это все делал, хозяйство. Но зато качественно. И дом греет. Конечно, она мощная. Но она прожорливая, правда. Так что вот так вот у меня дома печь работает. Прогреваем раз в недельку, уезжаем, приезжаем, здесь тепло еще. Вот, тут еще плюс 5 остается. Если вот так хорошо прогреть и приехать через неделю, плюс 5 держит. Ладно, всем спасибо, давайте.